Храните эти зерна, берегите их, не изменяйте себе, и они помогут вам в трудную минуту. Вышли ребята в чистое поле на весенней зорке, взглянули на солнечный рассвет и бросили в землю зерно под названием слова. Только коснулось оно земли, как по всему миру проросли его всходы, название которых Пионерия! Играли, пели, шагали по Москве под дроб барабана. Это был один из первых пионерских отрядов. 19 мая 1922 года Вторая Всероссийская конференция комсомола решила, пусть по примеру Москвы всюду будут отряды пионеров. Этот день и стал днем рождения пионерии. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, германские войска напали на нашу страну. И вот настал час бросить землю второе зерно, имя которому честь и мужество. В страшный час легло в нашу землю. Черные крылья войны объяли все вокруг, не давая пробиться юным росткам, которые с отчаянным пасом тянулись к небу. Пришел час, и пионеры, вчерашние девчонки и мальчишки, доказали, каким огромным может стать маленькое детское сердце, когда в нем разгорается священная любовь к родине и ненависть к ее врагам. Дети войны, они были всюду. Они заменили отцов на заводах. Они уходили на фронт. Они воевали не потому, что им хотелось воевать. Нет, война – это не забава. Они воевали потому, что защищали от фашистской нечисти себя, свое детство, свой дом и свою страну. Дети войны и веет холодом. Дети войны и пахнет голодом. Дети войны, дыбом волосы, на челках детских седые волосы. Их кровь олеет на классах маковых, трава поникла, где дети плакали. Дети войны, боль, отчаяние. И сколько надо нам минут молчания. Помните о них, известных и безымянных, мертвых и живых, через года, через века. Помните. Над страной забрежил мирный рассвет, и страна ждала новых сходов. Настал черед зерна, и на котором было возрождение. Подобно волшебной птице Феникс, восставая из руины
всегда движемся вперед. Мы, ребята, твердо знаем, что успех всегда придет. И зарядившись оптимизмом, мы по жизни всей несем вечный долг патриотизма в той стране, где мы живем. Мы гордимся дружиной нашей, пионерии мы верны. Будем с ней работать дальше. Мы на